Всем привет! Сегодня у нас 29 ноября 2021 года. На улице снег. Пробег у нас 102 239 километров. Сейчас минус 2,5 градуса. Заводим двигатель на холодную. Еще пока не очень холодно в Петербурге, но вот снег выпал. Даже странно, что в Петербурге снег. Градусов. Стучит. Минута прошла. Масло-то, конечно, не очень свежее. Ему, наверное, уже пора, наверное, менять. Но что-то зимой я это делать не хочу. Холодновато. Так, почти вторая минута проходит уже. 2 минуты стучит. Градусов. Обычно я не стою, выезжаю. Чуть прогрелось. Поехали. Снежок хрустит. Красота. Три минуты прошло. Грязная машина, конечно. Резину только вчера поменял. Колеса мытые, а машина грязная. Это мне помыли в этом, на шиномонтаже. На шиномонтаже. Машину, да, я не буду мыть. Смысл какой, все равно сейчас будет в грязи. Сейчас уже меньше стучит, уже поменьше. Почти еле слышно. В принципе, вот 5 минут. 5 минут постучало и перестало. Всем пока. Ставьте лайки. Едем дальше.